про семью как про хэк, а кошки, именно что они есть родители, они не друг. То есть они себя, я слышал такое мнение, что кошки себя в позицию детей поставят. То есть родители, они себя. По-английски что звучит. Dogs have owners, cats have stuff. Cats have parents. Это другое высказывание. Ну да. Я отдельно слышал.